Если твоя кожа скрипит от чистоты, то она просто страдает. Ощущение чистоты обманчиво. На самом деле, когда ты умываешься до скрипа, вместе с грязью смываются полезные жиры и защитный слой кожи. Барьер страдает, кожа становится сухой, раздраженной, краснеет. И самое страшное, что потом все крема и сыворотки работают намного хуже, потому что кожа находится в стрессе. Поэтому я использую этот гель для умывания. Он мягкий, очищает, но при этом бережет твою кожу. Готовит ее к активам из сыворотки, чтобы увлажнение было реально глубоким. И крем сверху закрепляет результат, чтобы кожа сияла и чувствовала себя счастливо. Хочешь такой же мягкий и продуманный уход? Переходи по ссылке в шапке профиля.